Мои дорогие христианские братья и сестры, если вы действительно верите в загробную жизнь, пожалуйста, задумайтесь об этом серьезно. Книга, в которую вы верите, Библия, имеет множество различных версий, таких как King James, New International Version и другие. В ней есть 4 Евангелия. От Матфея, от Марка, от Луки, от Иоанна. Если бы это действительно было Слово Божье, оно не называлось бы от кого-то, а было бы прямым и единым. В Библии также есть научные и исторические ошибки. Может ли такое писание быть единственным путем к спасению? Теперь взгляните на Коран. Это единственная книга, которая сохраняется без изменений уже 1400 лет, без противоречий и без вмешательства человека. Ислам учит, что нынешняя Библия не оригинальное Евангелие, а книга, в которую со временем были внесены человеческие мысли и тексты. Пророк Мухаммад не стремился к богатству или власти, а лишь передавал послание истины. Он сказал: «Если положите солнце в одну мою руку, а луну в другую, я все равно не откажусь от этой миссии». Коран до сих пор бросает вызов. Если вы сомневаетесь, принесите хотя бы одну суру, подобную ему. Но никто не смог этого сделать. Подумайте, доверите ли вы свою вечную жизнь книге, полной противоречий и изменений, или книге, которая полна, сохранена и является истинным Словом Божьим? Изучите и обдумайте ислам. В загробной жизни есть только 2 пути — рай или ад. Промежуточного пути нет.